Всем привет, дорогие друзья! В этом видео хочу рассказать о трех способах посадки рассады огурцов. Один из этих трех способов наверняка все из вас знают и применяют в своей практике. А это способ прямой высадки рассады в грунт. То есть берем рассаду, высаживаем в грунт, ничего здесь сложного нет. Я показывал недавно на своем канале, как мы это делали, высаживали рассаду вот этих огурчиков в своем отапливаемом рассаднике. Но на данный момент вот эта рассада, высаженная нами несколько дней тому, выглядит вот так. Друзья, мы высаживали два ряда. Но затем один ряд мы взяли, выкопали и пересадили в мешки. Почему мы это сделали? Да потому что растения должны получать тепло из почвы. Мы рассчитывали на то, что погода будет улучшаться и почва в рассаднике прогреется. А у нас, кстати, нет подземного отопления почвы, поэтому мы рассчитывали на улучшение погоды. Но улучшение погоды не произошло, почва осталась холодной, и растения, посмотрите, как они себя чувствуют. А чувствуют они себя не очень хорошо, а точнее весьма даже неприглядно. Они остановились в росте, и вот сейчас у нас время приближается к обеду. Смотрите, как выглядит рассада. Вот, растение полито, но оно не восстановилось. Тургор не восстановился, корень не работает в холодной почве, корень работает не на полную силу, а в рассаднике сейчас под обедом тепло, листья начали дыхание, процессы транспирации растениям запущены, то есть испарение пошло с листьев, а влага, которая испарилась, не восполняется, потому что корневая система в холодной почве работать не хочет. Поэтому вот под обед у нас растения вяленько так и выглядят, несмотря на то, что они политы. Сколько бы мы их ни поливали, они восстановятся только лишь через некоторое время, когда от солнышка днем вот почва в прикорневой зоне прогреется. Ну, о каком качественном развитии этой рассады в таких условиях выращивания можно говорить? Если бы почва сейчас прогрелась, то эти огурчики рванули быстренько бы развиваться. Но давайте с этими закончим. Я думаю, все понятно, почему мы не рассчитываем с этих огурцов получить раннюю продукцию. И почему, теперь давайте посмотрим, друзья, мы пересадили один рядок вот в такие мешки. Смотрите, рассада одна и та же. То есть высаживалась она в один день, да? И вот спустя неделю после того, как мы пересадили вот эти огурцы в мешки, и как вот эти продолжили развиваться у нас в почве. Друзья, видите разницу? Ну, я думаю, сейчас это видно как никогда наглядно, а со временем разница, некоторое время будет еще более только ощутимой. И только лишь когда почва прогреется, и вот эти растения получат импульс для своего развития, вот тогда они, возможно, догонят растения, которые выращиваем мы в мешках. Итак, как мы пересадили в мешки? Друзья, это обычный пакет, с которым многие люди ходят в магазин. Объем этого пакета порядка 7-8 литров, заполненный почвой. Почву приготавливали самостоятельно. 1-1-1 здесь торф, перегной, чернозем и песок. Все это перетрушивали и наполнили вот эти пакеты. Замульчировали хвойным опадом, чтобы влага не испарялась от солнца и чтобы почва не уплотнялась при поливах. Полив мы проводим вручную. И такой вопрос, я уверен, зададут многие зрители. У нас нет донышка здесь. То есть почва в пакете свободно сообщается с почвой, с основной почвой. То есть корень пока сейчас будет развиваться вот в этом пакете. Он никогда не пойдет в холодную почву. А почва в пакете теплее за счет того, что пакет со всех сторон обогревается воздухом. Воздух имеет в среднем температуру, среднедневную температуру порядка 20 градусов. Днем это теплее, до 30 поднимается, да, от солнышка. А ночью, конечно, понижается до 14 градусов. Но, тем не менее, здесь средняя суточная температура почвы намного комфортнее для корневой системы, чем почва вот в почве, собственно, для вот этих растений. Поэтому здесь корневая система работает лучше намного, эффективнее. Смотрите, лист восстановился сразу же. Почва и не остывала, собственно. Корневая система не прекращала своей эффективной работы. Крепкие листья, растения более зеленого цвета, они более крупные. Давайте посмотрим два соседних растения. Вот эти и вот сразу переносим, рядом растет, да?
Друзья, я думаю, тут безусловно все видно и без лишних слов. Итак, вот этот способ идеально подходит для получения именно ранней продукции. Массово мы когда-то выращивали таким способом, но у нас в теплицах была проблема, что сыро было. Мы не могли рано высадить в марте месяце сразу в грунт, вот так, свои огурчики, потому что было очень сыро, и поэтому мы вот в таких пакетах проводили высадку и выращивали, ну, тысячами растений. Это очень трудоемко, потому что представьте себе, вот один мешок 7 литров, и все это натаскать, расставить на рядочки, но затем после того, как убрано все, это все убрать надо было и так далее. Хлопотно, но это окупалось за счет получения ранней продукции. Если вам нужно получить раннюю продукцию, то этот способ очень хорошо даже применим. Если массовую продукцию, но попозже, тогда, конечно, вот этот способ, безусловно, более предпочтительный. И, друзья, еще один способ хочу рассказать. За эти два, я думаю, все понятно, да, разницу видим. Значит, в мешках это ранняя продукция, но немного. Хотя, если постараться, можно целые теплицы выращивать таким способом. И вот это попозже продукция, но более массовое выращивание. Друзья, еще такой вопрос наверняка возникнет. Не будут ли перегреваться эти мешки, когда уже потеплеет на улице? Но у нас, во всяком случае, не перегревалось. Еще раз повторюсь, мы выращивали теплицы, в которых 700, 800 до 1000 растений таким образом выращивали. Самый ранний урожай мы получали. Это следующая партия, осеннее выращивание. Выращивали вот так. Давайте я покажу еще один способ. Это способ получения вообще супер ранней продукции. Мы выращиваем таким способом всего несколько ведер. Это выращивание, по сути, похоже на выращивание вот как в пакетах. Только мы пакеты размещаем на земле. Затем проводим подвязочку. Вот, я не знаю, камера, видите? Подвязочная веревочка у нас. Подвязали, и все. Они у нас будут расти здесь до августа месяца. Может быть, до июля. Как пойдет. Все-таки фитосанитарная обстановка не всегда у нас помогает выращивать растения длительное время. Итак, друзья, вот самое раннее выращивание. 10-литровое ведро. 2 растения в ведре. Эти растения мы посадили уже, конечно, давно-давно-давно. И получаем с них продукцию. Самый ранний огурчик. С этих нет, это молодые еще растения. Вот молодые растения. Здесь уже скоро будет огурчик, да? Но есть у нас и растения, с которых мы сорвали сегодня. Вот, друзья, это старое растение. Мы уже начинали его выращивать еще в доме, когда не выходили в рассадник. Видите, сколько огурцов мы здесь уже сорвали. Просто, хорошо он плодоносит. Я думаю, некоторое время он еще заплодоносит. А вот это молодое, в это же ведро к нему подсадили молодое растение. Которая только будет начинать плодоносить. В общем, я о чем хотел сказать, друзья. Если вы хотите получать очень-очень раннюю продукцию, и у вас есть немножко места на стеллаже, на какой-нибудь возвышенности. Вот смотрите, где мы разместили. А разместили мы над трубой. Это труба отопления. Здесь идет воздух из печки. Топим печку ночью, и в ночное время воздух теплый поднимается, и вот этот стеллажик, на котором стоит наша ведерко с этими огурчиками. То есть корневая система здесь всегда находится в комфортных, теплых условиях. Естественно, смотрите, как сразу развитие листа, развитие плодов, завязи. Вот на каждой междоузле у нас уже завязи. И, понятное дело, будем получать здесь первый урожай. Друзья, есть минусы у этого способа. Во-первых, много растений таким способом вы не вырастите. Да, можно занять стеллажи, но у нас сейчас стеллажи пока заняты. Можно было бы такие ведра поставить на стеллажах. Это все-таки возвышение. От почвы не будет тянуть холодом. И температура чем выше, тем теплее. То есть ведра поставили, подвязать к балочкам. И тоже можно таким способом выращивать. Но пока стеллажи заняты, нашли место вот здесь. Тоже провели подвязочку. Видите, в одном ведре хоть 2 растения, но тем не менее мы в разные стороны развели
по веревочкам наши растения, чтобы они друг другу не мешали. Друзья, вот этот способ выращивания можно применять как получение самых ранних огурчиков, но долгое время в ведрах растения расти не будут. Когда жара наступит, то действительно уже корню-то некуда уйти, и он будет перегреваться. Если в этих пакетах корневая система со временем уйдет в почву, в глубины почвы, будет оттуда уже доставать питание, там воду будет, влагу доставать и так далее, то, к сожалению, из ведра корневая система никуда не уйдется. Чем будет жарче, чем будет теплее, чем растения будут взрослее, тем некомфортнее им будет развиваться. Поэтому кратковременный способ выращивания, но он выручает в плане получения именно ранних плодов. Так что, если вы хотите получать урожай длительное время и постепенно его обновляя, то можете применить все три способа. Друзья, часть огурцов, самую массовую, посадить просто в грунт, часть небольшую посадить в пакеты, которые расставить в рядочек на почве. И часть огурцов, это будет самое супер раннее у вас урожай, разместить где-то на возвышенности, несколько буквально ведер, несколько каких-то ящиков даже. Потому что на самом деле не обязательно в ведрах выращивать, можно вот такой ящик взять. Ну, здесь мы цветы выращиваем, высадили пеларгонию, она будет нас потом радовать, мы ее вынесем на улицу. Ну, это такой контейнер, знаете, такой под старину, винтажный такой немножечко. Пленочкой отгородили, и здесь у нас будет плодоношение. Прекрасно. Вот этот контейнер можно поставить в любом месте двора, и отлично он все лето у нас в прошлом году цвел. Точно так же вместо пеларгонии можно было бы сюда посадить 3 куста огурцов. Вот небольшой ящик и 3 куста огурцов, которые способны вас обеспечить полностью, практически закрыть потребность в ранних огурцах. Вот о каких способах выращивания огурцов я хотел рассказать в этом видео. Все они хорошие, все они опробованные, обкатанные, как говорится, и все хорошо выполняют свои задачи, которые мы перед ними ставим. На этом видео закончу. Спасибо за внимание. Всего доброго, до свидания, до новых встреч.